В середу, 18 грудня, в Збіч, відкрилась нова фотовиставка фотохудожника Вадима Івкіна. Це виставка «Люди, події, час». Як -то продовження цієї виставки, що без людей нема події. Нема часу, часу, коли не відбулося. Тому «Люди, події, час». І тому, в першу чергу, Славутич почався з кого? З ліквідаторів. Ликвидация аварии и строительство города. Вот тут вы видите первые снимки. На столе Припять лежит, Но так, чтобы не сильно, потому что в основном Славутич. Вот тут везде вот, э, герои Славутича, строители, ликвидаторы. Вот. И плюс, что они захистили. Захистили нас с вами. И тому вот был заход два дня назад и там минуты молчания почили одновременно и воинов погибших сегодня захищающих, и ликвидаторов, которые тоже да даже не Украину захистили, а Европу и мир вот тому так и называется здесь заполнена выставка ликвидатора, а сейчас нельзя час не умолим и тому они уходят ликвидаторы, поэтому мы должны зафиксировать их в отдыхе, в работе и все. И также с молодежью это сегодня будут встречаться. Плюс это самое, поди, А какие поди? Авария. Ликвидация аварии до сих пор идет, если будем говорить так честные. Вот. Построили НБК, хорошо. Но без людей НБК – мертвая железка. И люди будут трудиться там. А молодежь, а молодежь, видя это, должна уметь защищать это. И поэтому их тоже на, на этих примерах надо вот, не голословно идеи защищать. А вот они захистили, дали тебе життя, теперь твоя, твое задание – дать життя майбутнему поколению. Вот тому такая назва. Ну, это остальная выставка, которую сделал в этом году. А в следующем году будут выставки такие же? Епопія виставок фото художника їхкина буде продовжена в наступному році. Я, я думаю, що людям нравиться, значить, буде значить буде і запрошуємо на майбутні виставки. Фотовиставку можна подивитись біць кожен день, крім неділі і святкових днів з десятої години ранку.